Это первая игра здесь на финальной части. первая игра, где не выполнил один игрок с коллективных действий. У нас в каждой игре были проблемы по чуть ли не по каждой позиции. Один кто-то не дорабатывал или не выполнял ту установку, которая была перед игрой. Вот сегодня, сегодня полностью выполнил установку. полностью. И усиление было, и замен. И те игроки, которые находились на футбольном поле, отработали, как мы их просили. Не то, что отработали, а сыграли. Сыграли, как мы их просили и нацеливали на сегодняшний матч. Тем более тяжело играть, когда с этой командой сыграли совсем недавно. И опять с ними играем. Все равно какое-то волнение присутствовало. Старались успокоить ребят. Я вижу, что и удалось. Уверенно сыграли. Стать чемпионом это одно, а потом удержать этот Конечно. титул это намного важнее. Мы говорили, мы это и говорили, они же в прошлом году были чемпионами, мы говорили, что совсем по-другому сейчас будет на них настраиваться. На них настраиваться как на чемпионов. Это же все показывало. Одни команды с нами сыграли, а после этого у них провалы были, даже уже здесь. Поэтому тяжело, тяжело, опять же, доказать, что ты лучший в стране. Дорогого стоит, можно так сказать. Тем более, мы неровно выступали на этом финале, очень неровно. У нас игры были все очень тяжелые, с большими и тактическими ошибками, и техническими. Ну, можно сказать, такой. до финала много что не устраивало. Сегодняшняя игра, как говорится, забудем те недостатки на какой-то период времени. Да, образец того, как нужно Потом играть. К ним вернемся, уже будем исправлять. Мы долго к этому шли. Цілий рік ми тренувалися усердно, і от результат того, наших і старань. Ми абсолютно заслужено стали чемпіонами. Кожен з нас рік трудився, працював над собою. І от вот наша награда. А власне, ти отримав найкращого вратаря турніру. Як ти сприйняв цю нагороду, що би сказав? Звісно, дуже приємно мені. Очень приємно ну, Не знаю, заслуженно. Ну, наверное, заслужена, если мне дали лучшего вратаря. Спасибо моей команде. И Без команды я наверное, не получил бы лучшего вратаря, и вообще как без команды. Благодаря команде, каждому партнеру моему спасибо. Это их э, заслуга. На этот матч мы очень хорошо настроились и показали все свои лучшие качества в этой игре. Ну, ігри. Коли ти вже зрозумів, що власне воли забиваються, гра ідея, що, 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 що це переможний хід. Ну, после первого мяча пришла уверенность в свои действия. Ну, и все очень хорошо пошло дальше. Мы очень много работали, чтобы стать второй раз чемпионами. И у нас это получилось. От первой к последней игры улучшали. Нам тренер подсказывал, что мы надо улучшить. Мы это улучшали, и у нас получалось. индивидуальная награда. найкращий игровец турнира. Ты, ты как ее воспринимаешь? Какие думки в тебе? Ну, я хочу поблагодарить команду, что они играли на меня, и я смог получить за них эту награду.